Я буду говорить о том, как, что мы делали во внутренних коммуникациях в процессе слияния двух банков, Фидобанка и Эрстыбанка. Ну, точнее, это было не то чтобы слияние, это была покупка Фидобанка, банка и дальнейшее присоединение в структуру ФИДа. Мы поговорим о том, сколько времени это заняло, из чего это состояло, какие задачи ставились перед нами, какие основные проблемы и вызовы были перед нами что мы делали, вот, вот это вот, ИЗО, это такой, все почему-то, ну, все спрашивают, а что такое ИЗО? Вот я расскажу, что такое ИЗО. А, и такие краткие итоги, что, что получилось, а что еще стоит доделать. А, Начала предыстория, а, немножко ситуация, наверное, отличалась от того, что рассказывали коллеги из Уникредита, потому что у вас банки, в принципе, были родственными долгое время, знали хорошо друг друга, лояльно друг друга наверное, в каком-то смысле относились. А, в нашем случае это был классический, ну, классическое поглощение. Пришел один банк, купил другой банк, и теперь, здравствуйте, другой банк, будем жить по новому. Поэтому тут информационное сопротивление, внутреннее сопротивление людей к изменениям было гораздо выше, и значит, нам было сложнее. Еще один нюанс, который тоже усложнял задачу, это то, что, ну, вот как в классическом случае более мощная, более развитая структура покупает ну, менее развитую. Тогда проще, когда уже все системы настроены, есть корпоративная культура, есть уже философия бренда какая-то, просто влить в себя команды поменьше. Тут была обратная ситуация. Федобанк на момент покупки был практически маленьким-маленьким ребенком, просуществовав на тот момент меньше года. Соответственно, бренд только зарождался, никакой корпоративной, ну там что-то начинало формироваться, но это все еще было в очень зачаточном состоянии. Э -э очень амбициозные задачи ставил собственник. Э -э как видите, размеры и по сотрудникам, и по сети в два, в среднем два, то и больше раз, э -э раз меньше, чем в банки, То есть маленький вот такой вот мальчик пытался поднять вот такую вот штангу и как-то ее с собой подружить. При том, что в банки в принципе, за вот время работы в Украине уже сложилась э, система внутренних коммуникаций, корпоративная культура была своя, плюс европейские стандарты, которые австрийская материнская структура передавала, э, они тоже достаточно были легко восприняты сотрудниками, и это все как бы оставить и перейти в реалии э, украинского банка, украинского владельца и украинских в чем-то подходов к ведению бизнеса, тоже не всем было легко. Э -э, тоже, важно также сказать, на каком фоне это все происходило. Да? Э -э, это вот говорили коллеги из Института, что процедурение четыре месяца у вас занял, да? Но это при условии, что вы хорошо друг друга знали и уже что-то там пытались сделать. Здесь на все про все ушел год, учитывая, что это две вот абсолютно несовместимые структуры были раньше, и более того, та, которая покупала, была абсолютно новая. Вот такая краткая хронология, то есть объявлено публично было о том, что Федобанк покупает Арстобанк в декабре 2012 года, а уже в январе 2014 Эрсты Банк прекратил существование в любой своей форме и э, остался вот один объединенный банк. То есть чуть-чуть больше, чем за год. Но, собственно, э, как бы миграционный процесс, процесс слияния, он вообще шел с апреля, вот когда была закрыта сделка о покупке Банка, и он официально стал принадлежать собственнику Александру Даричу. Вот до момента, когда все закончилось, прошло вообще меньше года. Это э, накладывало большой отпечаток на темп работы, в котором людям приходилось. То есть им надо было не только бизнес-план выполнять, который никто не отменял, но и еще много чего делать в плане слияния банков, интеграции, миграции, объединения команд и так далее. Э, это тоже влияло очень на наши цели как внутренней коммуникации и на инструменты работы. Не буду утверждать, что это действительно так и есть, но наши коллеги, которые руководили процессом слияния, говорили, что это рекордные сроки. Нет оснований не верить, но, наверное, это так. А, немножко о нас. А, главная задача, которая перед нами ставилась, это объединить две команды так, чтобы а, не было деления на ваших, наших, а вот мы версты, а вот мы фида. А, чтобы это было одно один организм, одна команда, э, одна фидо-семья, Как бы громко это ни звучало, но это сейчас у нас один из самых популярных э, таких терминов, которые мы себя называем. Э, значит, какие задачи перед нами ставились? Э, у нового банка, у Фидобанка, на тот момент только начинала формироваться своя философия, философия бренда, который был очень молодой на тот момент. И э, э, Формировалась стратегия с учетом того, что вот добавится еще Эрста. Э, при этом она принципиально отличалась от того, чем занимался Эрст. Э, потому что в банке упор на инновации, на создание того, чего нет, э, на предложение чего-то такого нового, что на рынке не предлагает никто, а это требует определенного как бы, переворота мозгов в другую сторону. Естественно, у, как у коллектива Эрсты банка, так и у команды Фида банка были опасения, страхи и вопросы, а что будет дальше. Боялись сокращений, боялись, что придется заниматься чем-то очень нетипичным и вообще непонятно чем. С этим тоже надо было как-то работать. Также нужно было, естественно, ОРСТ банка на тот момент. Была уже построена система внутренних коммуникаций, был очень качественный, очень развитый внутренний сайт со своей какой-то редакционной политикой, подходами к подаче информации. И он начинал на момент покупки, начинал только создаваться в фидобанке. То есть он был, но системы как таковой еще не было. это надо было тоже привести к одному знаменателю. Естественно, назад, назад. Э, вот эти все процессы интеграционные слиянию, это все очень сложно, особенно для простых сотрудников в отделениях, например. Поэтому тоже нужно было это все объяснять, разжевывать, доводить до каждого, чтобы они понимали, зачем это делать и какая роль у тебя лично в этом процессе. Uh, ну и, естественно, начинать работать над общей корпоративной культурой, потому что просто взять уже сформированную Версты и вот сюда перенести не было возможности, она была принципиально uh, другой, не такой, как нужна Федобанка. Uh, было и много вызовов, проблем, которые, с которыми приходилось сталкиваться. Во-первых, в Федобанке ничего не было. Ну, мне, почему я об этом сижу? Потому что я сначала занимался внутренними коммуникациями в Арсте, а потом перешел это делать все Фидо, поэтому я мог сравнивать. Э, в Фидобанке банке все только начиналось. То есть люди по каким-то своим понятиям общались друг с другом, по каким-то своим источникам искали информацию э, и так далее. Естественно, внутреннее сопротивление. Кто, вот, Всю жизнь я этим занимался, теперь мне надо прийти в новое отдел, заниматься чем-то другим. Кто вы вообще мои новые сотрудники? Да? То есть вот такие вопросы тоже у многих возникали. А, при этом всем вы видели график слияния, все очень быстро, очень жестко, а, и это все постоянно вперед, вперед, вперед. То есть сильно а, вот, фокусировать внимание сотрудников на вот эти коммуникационные темы, там, объединяемся, давайте жить дружно и так далее, не было тоже особой возможности, потому что ну, у них просто не было времени остановиться и вникнуть в это все. И, у, перед ними стояли бизнес-планы очень жесткие и очень жесткий график слияния. А, вот, и, естественно, когда два вот тоже, ну, что вы говорили коллеги из антикредита, что один плюс один в данном случае не два. Это ну, в нашем случае это где-то полтора, наверное. Э -э, то есть какая-то часть сотрудников планомерно откалывалась, уходила, постоянные внутренние э -э, изменения структуры были организационные. То есть это тоже сложно, потому что вот вроде бы у тебя есть целевая аудитория, ты что-то начинаешь для них делать, потом принимается пару организационных решений и все это вот так развалино где-то уже в трех местах. Уже у тебя три телевизора значит что такое изо это три как бы направления работы э, внутренних коммуникаций по которым э, на которых мы сфокусировались скажу сначала все три это информирование это знакомство и объединение первое информирование Uh, у нас, в принципе, так немножко отступление лирическое. Когда uh, только вот началась эта интеграция ФИД и СЭРСТа, у многих сотрудников ФИДа uh, был такой негласный девиз «Только ФИДа, только хардкор». Он очень хорошо отражал темп работы, объем задач и uh, ну, вот общее такое настроение. То есть uh, людям, пришедшим из размеренного такого европейского очень сфокусированного на качестве Эрсте, этот темп был поначалу очень чужд и незнаком. Поэтому вот какие-то из наших трех направлений поддерживали это хардкорное настроение, а какие-то наоборот давали э, возможность уйти в сторону и выдохнуть. Вот первое информирование это был хардкор, потому что э, очень много вопросов, и на все на них надо отвечать. Uh, и поэтому uh, вот в информационном потоке на внутреннем сайте, вот, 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 вот картинка, это новостная лента на внутреннем сайте, так она выглядит, очень много было uh, создано новостей и всевозможных публикаций именно о миграционных процессах и о слиянии. Uh, Где-то так вот я подсчитал, примерно uh, раз в три дня что-то мы говорили о... Uh, на эту тему. Это могло быть как что-то очень глобальное и стратегическое, как обращение, например, от собственника, читателя правления Александра Дарича, так и какие-то мелкие, но очень важные организационные моменты, изменения, например, единый график работы банков, или единый график работы почтовой службы, или вот какие-то такие мелкие перевод на единые зарплатные карты. То есть постоянно сотрудники подпитывались какой-то информацией, чтобы чувствовать вот этот пульс, вот этот хардкор, заражать этим настроением всех э, и э, не держать их в неведении, потому что вакуум поначалу был очень большой. А, также э, в то же время формировался вот такой, ну, я его называю информационный новостной пульс, да, это определенная частота выходов каких-то инфоповодов. Мы стараемся держать это на уровне 2 в день, но ну, до сих пор этот путь держит. То есть сотрудники привыкают, что каждый день несет им что-то новое. Если ты не заходил на сайт и не читал там новости неделю, ты пропустил вообще полжизни. Поэтому э, ну, мы это поддерживаем, чтобы люди ходили, интересовались и были в курсе. Поменьше вопросов, чтобы было. Э, важно еще то, что... Специфика такая у нас в банке, наш собственник, он же является руководителем банка. Мало где такое есть в украинском банковском секторе, и это определенный отпечаток накладывает, и по правде говоря помогало нам. И помогает до сих пор, потому что кредит доверия к первому лицу, когда он еще вот этим всем владеет, очень большой. И мы этим пользовались, все ключевые месседжи доносили исключительно через него, и статистика показывала, что это... Одни из самых рейтинговых статей по количеству прочтений, лайков. Комментировать, конечно, люди скромные у нас, не особо старались, но э, именно по посещаемости и по позитивной, по позитивной реакции, это вот одни из самых популярных публикаций. Мы этим пользовались, э, другие члены правления э, такой вот, ну как сказать, презентационной, коммуникационной функции у нас не выполняют. Они занимаются бизнесом. А ключевые месседжи мы доносим пока что через а, Вот. Также э, в рамках информирования было проведено две таких больших масштабных встречи. Одна вот кадр из, из нее, вы видите, была проведена в мае, то есть спустя буквально две недели после покупки Эрстебанка. Там были и сотрудники Эрстебанка, и сотрудники ФИДа примерно в равных пропорциях. И там было общее знакомство с ФИДА, стратегией, структурой, какими-то основными задачами. И затем это в основном был руководящий старт до B-2, если я не ошибаюсь. И они потом каскадировали эту информацию вниз. И еще одно большое мероприятие было в декабре, в конце декабря, подведение итогов, что удалось сделать. И что надо будет сделать в 2014 году? Конечно, в события немножко планы нам подкорректировали, но э, в целом это тоже важный инструмент э, информирования, что есть и что будет дальше. Следующий э, пункт направления нашей деятельности это было знакомство. Очень много новых лиц. И э, важно было показывать людям, кто чем в этом банке занимается, давать возможность прямого общения через внутренний сайт, в том числе у нас э, активно используется функция комментирования новостей. Э, вот. И ну, наша идея была в том, что как, у нас команда индивидуальности у нас нет коммунизм, э, то есть каждый по-своему уникален, э, и максимально надо на эту уникальность напирать и ее использовать. Поэтому, где только была возможность э, показывать людей, называть их имена, говорить, чем они занимаются, мы это использовали, причем в самых разных контекстах. Э -э от получения наград, вот здесь, например, это получали у нас эти сотрудники э -э маркетинговой службы, до публикации вообще в газете «Вести» наш сотрудник, оказывается, имеет уникальное хобби, он уже не работает у нас, но... Э -э организовывать прямые сеансы с Международной космической станцией. То есть вот такими инфо мы очень дорожим и не упускаем возможность показать людей лицом, что называется, познакомить. Вот. И, ну, как бы это одна сторона знакомства, мы знакомим людей друг с другом. Вторая сторона — это знакомим со стратегией ФИДа, потому что даже сотрудники ФИДа на момент вот, начала слияния не очень хорошо представляли, в чем суть стратегии. Все ее называли космической, потому что она и правда такая. Поэтому как бы еще такое поднаправление это было детальное знакомство со стратегией на, примере каких-то конкретных продуктов, может быть, статистики, исследований, показывающих, что вот то, что мы разрабатываем, сейчас востребовано актуально или будет востребовано в ближайшее время. Для этого мы использовали, естественно, внутренний сайт, большое количество новостей в разных форматах, и интервью, и фотоотчеты, и какие-то комментарии. Вот. Это вот еще одно такое направление. Идем дальше. Следующее такое самое приятное, наверное, и фановый, фановое направление ⁇ это объединение. Вот тут. Мы старались от, хардкора, от хардкорного настроения отойти и дозировать такие инфоповоды э, очень бережно, как бы э, тоже выдерживая определенный ритм. То есть люди работают-работают, выполняют бизнес-план, сливаются, потом большой такой выдох, какой-то приятный для них, интересный, э, фановый, яркий инфоповод. Потом еще там где-то 2-3 месяца хардкор выгодно. Вот. И вот это фотографии того, того вот как раз, что было. То есть первый большой выдох был на день рождения банка, день рождения был Фидобанка. Первый, как бы, один год Фидобанку был празднован 8 июня 2013 года. Вот нижняя фотография, это фотография оттуда. Было масштабное мероприятие для сотрудников в основном команды ФИДа, но и большая часть сотрудников Эрста туда тоже приглашена была. Не только мероприятие яркое и фановое, но в то же время и объединяющий характер носило, не было никаких там разграничений, кто откуда, все в одной лодке. И большой упор был также сделан на продвижение, популяризацию бренда ФИДа, ценностей истории Федобанка, возможно, затем мы успе... сможем показать ролик, но попозже. А, вот, то есть это было в июне, потом у нас все лето люди усиленно хардкорили. Следующий большой выдох на День независимости совершенно такая вдохновляющая практика, хочется ее продолжать и продолжать. Мы предложили сотрудникам сделать такой фотоаппарат, а, «Нарядная пятница» у нас она называлась. Это было 23 августа, то есть на накануне Дня независимости. Мы предложили людям прийти на работу в вышиванках, либо с любой национальной символикой, ленточками, флагами и так далее. Э -э объявили, люди пришли, завалили нас фотографиями, у нас порядка ста э -э, там с лишним фотографий, вот таких вот всех красивых, ярких, это только маленькая часть, это все тоже есть на сайте. Uh, и это на данный момент до сих пор держится в топ-5 самых популярных новостей uh, на внутреннем сайте. Вот именно mm -hmm. фотоотчет вот этот фото огромный. Uh, честно скажу, вот такого прям uh, фидбэка от людей мы не ожидали, но поняли, что все правильно делаем, потому что вот действительно люди выдохнули. Uh, следующий большой выдох был перед Новым годом, естественно, и уже в начале этого года, когда выпустив нашу инновационную карту «Штука», мы предложили сотрудникам вот в таком вот виде, мы это назвали, это был флешмоб, фотофлешмоб, «Штука Мэнов» и «Штука Герл» мы искали, вот они, часть из них, на самом деле их там сильно больше. Мы предложили людям вот с картами «Штука» сфотографироваться вот в таком вот ракурсе и одновременно в один день, в одно время выложить это на страничках своих соцсетях. В Фейсбуке, ВКонтакте, у кого-то Одноклассники еще тоже. Э, вот. Тоже очень такой вроде бы ничего не значащий фановый момент, но людям очень понравилось, очень много э, положительных было отзывов, давайте еще и так далее. То есть, и с одной стороны люди узнают друг друга, френдятся в этих социальных сетях, формируют какие-то новые знакомства, с другой стороны, продвигают продукт, потому что лично у меня была буквально через пару часов после вывешивания фотографии где-то полуторачасовая консультация с товарищем вообще за границей об этой карте. И так, ну, насколько я знаю, очень многие сотрудники вовлекались в какие-то такие обсуждения и рассказывали об этой карте.